Я украинец, который балдеет с русских. Балдею в том плане, что когда я освещаю внутренние проблемы в Украине, в своей стране, сразу в комментариях набивают вот эти лаптиногие Иваны, которые начинают рассуждать, за что вы воюете, вот так вам и надо, наскакались, что, когда заберете Крым, у нас президент клоун, украинские земли. Это исконно русские Тупые хохлы Все забыли, ничего не знают Иди в интернет Посмотри свою историю Тебе вчера рассказывали, что Америка враг блядь. Сегодня, что они друзья Вчера вам рассказывали, что Украина братья Сегодня вам рассказывают, что тут нацисты бана лягушки память больше, чем у вас, блядь. У вас 70% территории, считай, в гамне. А вы еще решили и мою страну этим гамном измазать? Так, ты живешь в нефтегазовой державе, блядь. У вас куча леса. А тебе нихуя не принадлежит. У вас так дохуя газа, которым вы кичитесь, а, блядь, 70% страны не газифицировано. Это означает, что вы топите дровами или углем. Я уже молчу про нефть, которую никто у вас не хочет покупать, блядь, из-за этого ее цена падает, а вам поднимают тарифы внутри страны. Полтора миллиона людей живет в бараках, которые уже рассыпаются, у которых есть дыры. Сто тысяч только в Московской области живет, сука, в этих, блядь, сараях. Так же, как и с газом, 70% вашего большого населения ходит в дырку в полу. Где-то в таком же сарае возле дома. Весь вас ебейший лес куплен Китаем, как и вся ваша страна в целом. Санкции им похуй. Санкции тебе похуй, потому что ты дебил нищий. Потому что ты как хуярил на заводе за 25 тысяч рублей, так и хуяришь. Ну может где-то кто-то за 40, кто-то за 60. Разницы это не отменяет. Я уже молчу про вашу медицину и образование государственное, подчеркиваю, государственное. Вместо того, чтобы учить детей жизни, их там учат, блядь, как быть патриотами. То есть такими же бомжами, как и их родители. А свобода слова, как вас пакуют за белый листочек бумаги, или где-то крепят бабушку, хуе кто подойдет, поможет. Получается, что сидит вот этот лаптеногий Иванушка, блядь, в шапке, ушанке, по уши, в гамне, воняет гамном, а он такой, оме рассуждает, что там в Украине... Не, подожди, что там на Украине допрыгались Майдан. Чувак, блядь, у тебя из трусов воняет дерьмом. Посмотри под себя просто, посмотри.